В этой истории Европа вообще ощущает ответственность к Украине. Для нее это территория, на, на, на которой просто происходит какой-то геополитический конфликт. не может не ощущать, потому что 2008 тоже был большим уроком. Путин сейчас действует под заготовку. То, что я вижу в Крыму, это заранее заготовлено. То, что случилось здесь, это была заготовка для болотного. На самом-то деле, я думал, что если болотное вышло бы из контроля, они бы посадили снайперов, они бы точно так же стреляли, как здесь стреляли. И Беркут, и туда, и туда, и Беркут стрелял. То есть, на самом деле, это просто чисто российская заготовка. Ивана Николаевича вызвали в Сочи, положили в один карман миллиона, два второй карман инструкции вместе с инструкторами, как это делать. Выписали рецепт украинского мужчины, Точно так же сейчас делать заготовку по Крыму. Все, что мы видим сейчас в Крыму, он уже делал у нас, поэтому это он делает, это их. И когда он у нас делал, они говорят, а может быть в Грузии правооценят, может быть сейчас украинцы тоже провоцируют, все мы провоцируем, то есть все виноваты кроме Путина. Каким это образом, что все с ними виноваты, по отношению к нему виноваты, и он один только всегда прав. Поэтому это игровая работа это сейчас не пройдет. Сейчас они вынуждены будут делать это. Украина это центр Европы. Если в Украине будет хаос, Путин ничего хочет, будет хоть долгосрочного хаоса в Киеве и mm -hmm. отобрать от себя под Крым, Одессу, Николаев сделать, потом может быть коридор через его через Молдову, Приднестровье, признать все это дело как отдельное государство и сделать южный флаг Европы. И он скажет, что Россия, ладно, ладно, я не удержал остальную Украину, но зато посмотрю, сколько территории начиная Начинает Абхазии, заканчивая там через всю Украину, э, юг Украины. Это его планы. Надо. Но ну, хорошая новость, что мы все эти планы знаем Заранее. Мы можем, вы можете это все предугадать. И тут что на этом этапе, европейские американцы, мне сказали, что не рыпайся. Вова, не рыпайся. Сиди там, где сидишь. А то